нам сегодня свистели, рано утром прилетели, чтоб в окошко наша крошка помыхала им ладошкой. Нелли в валеночках белых по снежку гуляет смело, но без папы ей пока не слепить снеговика. Да чего же Нелли наша любит гречневую кашу и домашний творожок, и капустный пирожок. Любит яблочный компот. Быстро Нелли подрастет. Приходили к Нелли в гости львенок Яша, зайчик Костя, попугайчик и мартышка. Все хотят играть с малышкой. Нелли скачет на коняшке в новой папиной тельняшке. Вместо сабельки расческа, чтоб не портилась прическа. Нелли дружит с ручейком, с муравьем и с мотыльком, с одуванчиком, с ромашкой, с каждой маленькой букашкой. Спит в коробке кукла Катя, дремлет Мишка на окне, даже мячик под кроватью спать улегся в тишине. Спит матрасик, спит подушка, спит любимая игрушка. Только Нелли все лопочет и ни капли спать не хочет. К Нелли ангел прилетел, на кроватку тихо сел, стал рассказывать ей сказки, и заснули наши классы. Наша Нелли подросла, в детский сад она пошла, платье новое одела, долго в зеркало глядела. Сумку мамину взяла, маму в садик повела,